птицы, которые остаются у нас зимовать, называются зимующие. Они не боятся морозов. Голуби живут рядом с людьми. И их можно увидеть повсюду. Голуби любят кушать зерно, семечки и даже хлеб. А это воробей, самая известная во всем мире птица. Без соседства с этой шустрой птичкой трудно представить свою жизнь. Воробьи любят корм из кормушки, крупу, семечки, фрукты и даже клюют траву. Грудка ярче, чем заря. У кого? У снегиря. Снегири не боятся морозов, и зимой их можно увидеть издалека. Снегири очень любят лакомиться семенами из ягод рябины и других ягод, а также любят семена ясеня, клена и ольхи. А это синичка. У синички яркая желтая грудка с черной продольной полосой.